Маленькая Бельгия подарила миру большого писателя Шарля де Костера. Теперь Шарля де Костера называют зачинателем бельгийской национальной литературы. Но слава пришла к нему только через много лет после его смерти. И славу ему принесли не толстые тома собраний сочинений, а всего-навсего одна замечательная книга «Легенда об Уллиншпигеле». Современная Шарлю де Костеру жизнь была полна противоречий. Бельгия, страна трудной и сложной истории, нередко бывшая полем ожесточенных битв и сражений, только в 1830 году обрела, наконец, свою свободу и самостоятельность. Народ, завоевавший национальную независимость, вынужден был, однако, бороться за хлеб и работу. Шарль де Костер не раз выступал в печати в защиту бедняков, бастующих шахтеров. Большинство его статей под разными псевдонимами печатались в сатирическом журнале «Уллиншпигель». В 1858 году кандидат философии Шарль де Костер поступил на службу в Брюссельский королевский архив, и перед ним встало прошлое его страны. XVI век. Нидерланды под властью испанских королей. Карл V, а затем его сын Филипп II, стремились превратить жителей Нидерландов в бесправных подданных. Сильным союзником в ограблении Нидерландов была католическая церковь. «Надо глубоко изучать историю своей страны и ее революции», писал будущий автор книги о Тиле Уллиншпигеле. И де Костер решил, что он должен написать книгу о великом прошлом своей страны, о героических днях Нидерландской революции. Но это будет не исторический роман. Он напишет совсем другую, необычную книгу. Главным героем ее будет народ. Тот народ, который, несмотря на все пытки и страдания, остался верным кличу отважных гёзов, борцов за независимость. Свою книгу он назвал «Легендой», а ее героем сделал старинного народного любимца Тиля Уллиншпигеля, о необычайных похождениях которого передавались рассказы из поколения в поколение. Никто точно не знает, откуда в старинных народных сказаниях появился веселый озорной балагур Тиль Уллиншпигель. Рассказывали, будто бы он жил в XIV веке и был на все руки мастер, за словом в карман не лазил, на шутку отвечал двумя. Вот этого-то народного героя, проказника и шутника, воплощавшего в себе жизнелюбие, веселость, находчивость, презрение к глупым, самодовольным богачам, де Костер привел из XIV века в XVI из народных рассказов на странице своей книги. По предсказанию повитухи Катлины, одной из героинь этой книги, Уллиншпигель будет отличаться добрым сердцем, ибо его отец Класс, славный работник, который честным трудом умеет добыть свой хлеб. Уллиншпигель будет вечно молод и никогда не умрет. Он будет крестьянином, дворянином, живописцем, воятелем, всем вместе. «О, благородный народ Фландрии!» — говорит добрая колдунья Катлина. «Класс — это твое мужество, Сооткин — твоя доблестная мать, Уллиншпигель — твой дух, нежная Нелли, спутница Уллиншпигеля, подобно ему бессмертная, твое сердце, а толстопузый простак Ламе — твое брюхо». Но давайте знакомиться со всеми этими персонажами по порядку. Откроем первую страницу прославленной книги Шарля де Костера «Легенда об Уллиншпигеле».
городе Дамме во Фландрии в ясный майский день, когда распустились белые цветы боярышника, родился Улленшпигель, сын Клааса. Повитуха, кума Котлина, завернула его в теплые пеленки, присмотрелась к его головке и показала на прикрытую пленкой макушку. В сорочке родился под счастливой звездой, сказала она радостно. Тут заря пробилась сквозь ночные облака. Ласточки с криком зареяли над лугами, и солнце в багровом отблеске показало на востоке свой ослепительный лик. Клаас распахнул окно и сказал Улленшпигелю: «Сынок мой в сорочке рожденный, вот царь солнца встает с приветом над землей фландерской. Погляди на него, когда станешь зрячим, и если когда-нибудь, мучимый сомнениями, ты не будешь знать, что делать, чтобы поступить как должно, спроси у него совета. Оно дает свет и тепло. Будь сердцем чист, как его лучи, и будь добр, как его тепло». Клаас, отец Улленшпигеля, продавал уголь. У него были черные волосы и блестящие глаза. Кожа его была под цвет его товара, за исключением праздничных и воскресных дней, когда в его домике было в большом ходу мыло. Был он приземистый, коренастый, крепкий и всегда весело улыбался. Соткин, жена Клааса, была хорошая хозяйка. Она вставала с солнцем и хлопотала, как муравей. Вместе с Клаасом она обрабатывала поле, и оба впрягались в плуг точно валы. Плуг был тяжелый, но еще тяжелее была барана, когда приходилось деревянными зубьями разрыхлять твердую землю. Но они работали весело и пели при этом какую-нибудь старинную песню. И как не тверда была земля, как не палило солнце самыми жгучими своими лучами, и как от великой усталости не подгибались колени при бараньбе, если случалось остановиться для передышки, Соткин поднимала к Клаусу свое кроткое лицо. Клаас целовал это зеркало нежной души, и они забывали о своей великой усталости. Улленшпигель рос, как молодой тополек. Когда Улленшпигель приходил домой и жаловался на синяки, полученные в товарищеской потасовке, Клаас давал ему подзатыльник за то, что он сам не вздул других, и при таком воспитании Улленшпигель стал смел, как львенок. Тем временем у Котлины родилась девочка, которая получила имя Нелли. Май и июнь в этом году были поистине месяцами расцвета. Никогда во Фландрии не было столь упоительного цветения боярышника. Никогда не было такого множества роз, жасмина и жимолости в садах. Когда дул западный ветер и нес благоухание этой расцветшей страны к востоку, все, особенно в Антверпене, поднимали носы и весело замечали: чувствуете, какой приятный запах доносится из Фландрии? И трудолюбивые пчелы собирали мед с цветов,
делали воск и клали яички в ульях, не вмещавших уже их раев. Как разносилась трудовая музыка под голубым небосклоном, лучезарно обнимавшим эту богатую землю. Да что и говорить, год выдался удачный. Класс купил за 7 флоринов осла и 9 мерок гороха и однажды утром собрался в дорогу. Уллиншпигель сидел на осле сзади, держа за отца. Так отправились они в путь, в гости к дяде Уллиншпигеля, старшему брату Класса Иосту. Вернувшись домой, Класс привез с собой полный мешок денег, полученный от брата Иоста, вместе с кружкой из английского олова. Теперь в доме не прекращались воскресные угощения и ежедневные пиршества, ибо изо дня в день ели мясо и бобы. Но вот однажды утром Соткин увидела, что Класс шагает по кухне, понурив голову, совершенно поглощенный какими-то мыслями. «Чем огорчен ты, милый?» – спросила она. «Ты бледен, раздражен и рассеян». Класс ответил тихо. Опять собираются восстановить эти свирепые императорские указы. Снова смерть пойдет гулять по Фландрии. Доносчики получают половину имущества своих жертв, если их состояние не превышает 100 флоринов. «Мы с тобой бедняки», — заметила она, — «им и это пригодится». «Не пугай меня, милый муж», — ответила Соткин. «Император — отец Фландрии и Брабанта, и как отец полон терпения и сострадания, милосердия и снисхождения». «Это было бы ему очень невыгодно», — ответил Класс, «ибо конфискованное имущество идет в его пользу». Уллиншпигелю было 15 лет, когда он соорудил в Дамме маленькую палатку на 4 шестах и, сидя в ней, выкликал, что здесь каждый может лицезреть в прекрасной соломенной рамке свое изображение, как настоящее, так и будущее. Горделиво и напыщенно подходил надутый ученый-законник. Уллиншпигель высовывал свою голову из рамы, строил обезьянью рожу и говорил: «Старое хайло, не цвести тебе, а догнивать. Ну что, не вылитый я ваш портрет, господин доктор?» Жирному толстогубому монаху, просившему тоже показать ему его изображение, настоящее и будущее, Уллиншпигель отвечал: «Сейчас ты ларь для ветчины, это твое настоящее, а потом станешь пивным погребом, это твое будущее, ибо соленое требует выпивки, не так ли, брюхан? Дай потар, ведь я сказал тебе правду». Так показывал он жителям Дамме, Брюгге, Бланкенберге и даже Остенде их изображения. Отсюда и произошло его прозвище Уллиншпигель, то есть «я ваше зеркало». Когда он подрос, его лучшим удовольствием стало слоняться по рынкам и ярмаркам. Увидев дудочника, скрипача или волынщика, он непременно старался за потар научиться у него музыке. Когда приезжал в Дамме живописец, чтобы изобразить на полотне коленопреклоненными почтенных членов какой-нибудь гильдии, Уллиншпигель пристраивался к нему растирать краски только для того, чтобы смотреть, как тот работает. Оплаты брал всего лишь ломоть хлеба, 3 лиара денег и кружку пива. Растирая краски, он изучал манеру мастера. Когда тот отлучался, он пытался писать, как тот, но злоупотреблял красной краской. Так пробовал он изобразить Класса и Соткин, Катлину и Нелли, а также горшки и кружки.
Класс, глядя на его картины, пророчил ему, что он грудами будет загребать флорины, разрисовывая фургоны бродячих акробатов. Он научился также вырезывать вещицы из камня и дерева. У каменщика, который взялся сделать на хорах собора Богоматери для каноника уже престарелого такое сиденье, чтобы тот мог, когда захочется, сесть, но казался бы стоящим. Так начали сбываться предсказания Котлины. Уллиншпигель был все вместе: живописец, воятель, крестьянин и дворянин, ибо из рода в род классы имели герб: 3 серебряные кружки на пивном фоне. Но ни на одном ремесле не мог остановиться Уллиншпигель, и класс заявил ему, что если так будет продолжаться, он его вышвырнет из дому. Пока негодный сын угольщика рос в удалых забавах, жалкий отпрыск царственного властелина жил в мрачной тоске. Дамы и кавалеры видели, как ковыляет по покоям и переходам замка Вальядолида его тощее тело на неустойчивых ногах, с трудом несущих тяжесть его безобразно большой головы, косматой и белобрысой. Обычно выискивал он темные проходы во дворце и садился в уголок, вытянув ноги. Так он сидел часами, ожидая, что какой-нибудь слуга в попыхах зацепится за его ноги. Слугу секли за это, а принц радовался, слыша его крики под ударами. Но он никогда не смеялся. Возвратившись однажды из похода, император Карл спросил, почему не вышел к нему навстречу сын его Филипп с должным приветом. Архиепископ, воспитатель инфанта, ответил, что принц не захотел выйти, объявив, что любит только книги и одиночество. Император осведомился, где находится инфант. Воспитатель полагал, что принца надо искать в каком-нибудь темном закоулке. Так они и сделали. Они прошли длинную вереницу комнат, пока набрели, наконец, на какой-то чулан без пола, освещаемый только дырой. Здесь они увидели вбитый в землю столб, на котором подвешена была маленькая обезьянка, как-то присланная из Индии в подарок его высочеству, дабы позабавить его ужимками зверька. Внизу дымились еще тлеющие дрова, и в чулане стоял отвратительный запах сжженного волоса. Зверек так страдал, издыхая на огне, что его маленькое тельце ничем не напоминало некогда живое существо, но скорее походило на какой-то искривленный шишковатый корешок. «Кто сделал это?» – спросил император. Воспитатель не посмел ответить, и оба стояли в молчании, мрачном и гневном. Вдруг в этой тишине из темного угла за ними послышался тихий звук, точно кашель. Император обернулся и увидел инфанта. Филипп был в темной одежде и сосал лимон. «Дон Филипп, — сказал отец, — подойди и поздоровайся со мной». Инфант не шевельнулся и смотрел на отца трусливыми глазами, в которых не было любви. «Это ты сжег зверька?» Инфант не ответил ни слова. Тогда император вырвал лимон из рук сына, бросил его на землю и собрался было поколотить Филиппа. Архиепископ удержал его величество и шепнул ему на ухо: «Его высочество прославится сожжением еретиков». Император улыбнулся, и они вышли, оставив инфанта с его обезьянкой.
А впоследствии другие существа, уже не обезьяны, тоже нашли свою смерть на кострах. По предсказанию Котлины, доброй колдуньи, Филипп везде сеял кровь, смерть и слезы. А Уллиншпигель и Нелли нежно любили друг друга. Был конец апреля. Все деревья стояли в цвету. Все растения, полные соков, ждали мая, который нисходит на землю многоцветный, как павлин, и благоухающий, как букет цветов. В садах, заливаясь, распевали соловьи. Часто Уллиншпигель и Нелли бродили вдвоем по безлюдным тропам. «Ты тоскуешь?» — сказала она. «Да», — ответил он. «От чего?» «Я не знаю. Но эти яблони и вишни в цвету, этот теплый воздух, точно пронизанный молниями, эти маргаритки, розовеющие на лугах, терновник весь белый у нас на заборах. Кто скажет мне, отчего я так взволнован? Мне хочется не то умереть, не то уснуть. И сердце мое бьется так сильно, когда я слышу, что проснулись в ветвях птички, когда я вижу, что прилетели ласточки. Мне хочется нестись куда-то, дальше солнца и месяца. Ах, Нелли, я хотел бы оторваться от этой земли, или нет, я хотел бы отдать 1000 жизней той, которая меня будет любить. Нелли ничего не говорила, но радостно улыбалась и смотрела на Уллиншпигеля. В день поминовения усопших Уллиншпигель вместе с несколькими озорниками вышел из собора Богоматери. Они говорили о церковной службе, и Уллиншпигель заявил, что панихиды приносят пользу только попам. Но был в их компании Иуда, который донес на Уллиншпигеля. Несмотря на слезы Суоткин и доводы Класса, Уллиншпигель был взят по обвинению в ереси и заключен в тюрьму. Месяц и 3 дня сидел он за решеткой, не видя живой души. Принимая во внимание его юность, судьи постановили: в наказание он в одной рубахе с обнаженной головой и босыми ногами, со свечой в руке, должен будет шествовать вслед за священниками в первом крестном ходе, который выйдет из церкви. Это было в день Вознесения. Затем Уллиншпигель был изгнан на 3 года из Фландрии с тем условием, что за это время он совершит паломничество в Рим и принесет оттуда прощение папы. В час разлуки, обнимая Класса и Соткин, бедную рыдающую мать, Уллиншпигель был очень удручен. Они провожали его далеко за город вместе со многими горожанами и горожанками. Нелли
издали шла за Соткин и Классом и их спутниками. Увидев, что Уллиншпигель остался один, она бросилась бежать за ним, догнала и кинулась ему на шею. Долго шли они вместе. Уллиншпигель был погружен в глубокое раздумье и только иногда приговаривал: заплатят они мне за свои панихиды. Какие панихиды? И кто за них заплатит? Спросила Нелли. Все каноники, патеры, пономари, попы, толстые, высокие, низкие, худые, которые морочат нас. Старицей заплатят они мне за эти 3 года. И пропою же я им панихиды на их же денежки. Тиль, будь осторожен, предупреждала Нелли. Они тебя сожгут живьем. О, я в огне не горю и в воде не тону, ответил Уллиншпигель. А вот и где моя свита, мои слуги, пажи, стражи, кони, герцогини. А вот и нет ни графини, нет ни коней, будто я святой Антоний во пустыне. А вот они, моя свита, мои слуги, хамы, хапуги, сито, решето. А вот они, мои кони оба двое, берегут промеж собою кое-что. Ой! Ой, тили, тили, тиль, будем петь и веселиться. Ой, тили, тили, тиль, по ком-то плачет веселиться. А где тот край, где бродяги, словно боги, знаешь, живут себе в чертоге на диване? Сидят и жрут, и подносят им католики вино, а пиво лютеране. А в том краю Мартин Лютер вместе с папой к девкам ходит тихой сапой. Хочу и я, хочу и я попастись на той же травке вместе с Мартин Лютером и папой. Ой, ой, тили, тили, тиль, не успеешь помолиться. Ой, тили, тили, тиль, потом-то плачет веселится. Ой, тили.